что может влиять на чек в посуточной аренде и за счет чего гость почувствует, что о нем заботились. Нас встречает водичка, чай, кофе, сахар, живые цветы, не бутафорские мандарины. Ну, конечно же, декор, ремонт. У нас тут нас ждут зубные щетки, диспенсер, фен, аромадиффузор и очень приятная косметика. Спальни. Ну, помимо красивой упаковки, удобной кровати, отельного белья, прям хорошего качества, халаты, дополнительные одеяла, подушки, сейф, тапочки. Вот эти вот все детальки, они позволяют чек делать выше. Если вы просто будете сдавать безо всего, представьте, ничего этого нет. Как бы и цену уже высокую не поставишь.